Всім зразу, всім привіт, з вами Ангеліна. Сьогодні ми поглядаємо в ігру Брздей. Нарешті я не забула про неї, про Палітра Смерти я не забула. Може Палітра Смерть трішки пізніше вийде, тому що зараз щось іде тільки на каналі 4 гри. Ну там The Virus, Бібьер, Педро і Палітрас Смерти Я думаю, що ещ знято щось про Роблокс буде і... Я пальчу лепить разработчики а, Virus вирус гейм. Ты что, что там на первую квитню выходила какая-то обновка, короче, вот. Я не знаю, что тут типа, другая частинка, вот. Mm. И я не впевнена, что это что-то другая частина, что -то просто сделала на, типа, по приколу, что-то пранк вообще хз. Ось. Поэтому я потом сниму свою историю, там, про этот вирус гейм. И сейчас у меня очень... Дуже... Рідко будуть виходити відео, тому що цей, у мене зараз у е, тим паче у мене це, у мене є ще інші аккаунти, які також треба активно вести. І о, сьогодні ми продовжуємо гуляти в групи Бьорзи, І в прошлих частинах ми. О, Батько, па щось там розізлився наш сам злимить по якимось там причинам. Я не знаю, чого. Кстати, я зробила, що в мене тут оця лампа кажется, а я не знаю, чи це нормально. Посов'яти в коментарях, чи не треба щоб воно. Я чи не знала. Не треба, все. А, погнали! Ну, давайте сюди. А, у нас вибір там позвонить мамі розказати, що сталося, то, що у нас батько вдарив і в неї щось там. Прям она так торвила, так что сейчас мы решаем. Дома, дома, пока что. А, ц... Це... Це... Це пау, папа, пау. пау. Бланка, бланка. Кстати, кто забыл про бланку, это черная девка. Яка її мучила, типу. Яка була, яка мучила, яка її була поведення ось. Це от сестра її. Ось. В неї повинна бути 8 квітня операція. 8 квітня в цей... У якого квітня, березня. А, березня день народження сьогодні. І 9 березня народився Тарас Григорович Сезоченко. Я це другий раз говорила все одно Так. У зараз выбор позвонить маме или не звонить маме. Позвонить мисс Кофе. Мисс Кофе это мама. Не, ну тут то позвонить, звонить. Я дам тебе знать об этом. Я поверю Бланке, что это не моя гал галлюцинация. би бип Ах, не отвечает. Это плохо. Я не могу оставить Сабрину одну. А, Сабрина, я забыла. Она, кстати, типа спеть, а когда мне открыть, тут, там на блокнотике намалевано. Кстати, у этих разработчиков ее богатую игр, я хочу их тоже снять. О, ой. Б... Бьянка, ты здесь? Это тебя видит, сестра. Сабрина, как ты себя чувствуешь? Что-нибудь получше. Этот человек снова забыл дать мне лекарство. Я вбью вашего батька. Я искренне надеялась, что он этого не сделает. Я не хочу этого увидеть. Мне пришлось встать и принести их одной. Вот и не было, поэтому я провела ее одна. Че? <кх> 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 У меня до сих пор кислый привкус в горле. Она таблетку неправильно проглотнула. Она же могла ей стать. То... не больно видеть тебя такой. Успокойся, Бьян. Кто он за хриказов? Сейчас я чувствую себя хорошо. Мне просто нужно продержаться до дня операции. Жених. А? Это мистер Роуз. Не заставляй его приближаться ко мне. Это очень агрессивно. А, то есть, типа, надавать ему прийти до тебя? якби це ж моя сестра, а за сестру я б'ю в упор. Так що, якщо, не дай Боже, він підійде, то гітарка тут і біля мене. Кстати, я на гітарі не граю. Не знаю, не вийшло, але я не граю ще. Успокойся. Как, как мать позволила ему быть дома. Я назвала его папой. Тоже не помню, с тех пор, как папа ушел, он стал очень зависимым от кого бы то ни было. Даже если это кто-то очень агрессивный. Вот, я разумеется, таки провод шикарный чешу. Че я так отупала? Должно быть, он с... сейчас работает? Мы во власти его кр... кликов. Успокойся, Сабрина. Он тебя отрогал или что? Не дай боже. Нет, но он много кричит. И это меня пугает. Мы, мы можем позволить позвонить в полицию. Они могут нам помочь. Ты права. Я могу им позвонить. Что ж, у меня есть идея. Я постараюсь вытащить его из дома и закрыть дверь как можно больше количество мебели пока без кофе или полиция не приедет. Сейчас объясню, я робишь. Пи... Такий да папа, даешь ему цей, кидаешь часть надеяния, мент мен засыпает и привязываешь его к стулу, поти А потом, а потом чет не вышел в горах, не его, Это так все Вот, было. Ну, будь осторожна, сестричка, Да я осторожна. Подожди, ты с тобой ты можешь быть осторожной? Это плохо, она при... Она приближается, но я особенно не хочу, что она его одно а, ну, мне А, господи. Ну, конечно. Я промолчу. Питара, если шо убанила. Ой. Как твоя сестра? Она еще жива? Как ты можешь сказать так о ней? Она жива. Я знаю, что сестра, это что там даже начала роды, Она Дожи... нее звертает все по человечеству. Ну а человеки в позже ночью. Это такие шикарные впервые Я уже говорил тебе, не пытаться проявлять ко мне неуважение. Ну да. Вау, у тебя воняет оголенно. То есть, типа, Бланка сейчас показывает нам реальность? Вау. Поворот сюда. Я взяла те, що хочу. Ну, так будеш брати, коли не будеш дітей, мати, то ті пери і робиш що хочеш, а коли діти є, то це твоя відповідальність, ти повинен за ними доглядати. Точка! Ось така ізла. Ти шо руки убрав. Руки обрав. А -а -а. С этой точки зрения ты видишь себя. Чё? Вот идите, монстр. Иди еще... Гитары там. Или что еще? Ты собираешься позвонить в полицию или что-то в этом роде? Ты уже забыла, какое у меня звание в этой организации... В смысле? Я к шуму нервничаю дать. Він, типу, в поліції звук. Так что надо нафига он такие фиговые полицейские. Посадите в тюрму! А вообще в полицейский можно по тюрьму сидеть. Попытки бесполезны. Дайте вс. Надій дай у забрать. Использовался только один вариант. Поиграть сильно. Ну. В прятки, чего? і в прятки. Мне нужно бежать. но... Что тебе раньше надо было рубить? Вот так вот себрину взяла, вот так вот по и погнала. Мне нужно убежать от него. Да... Юг. Йо... Це, типу та ігра з монстрами? Типу він перезагажує. Бачу, голову не кидай, будь ласка. Я розумію, що ти так без голови в мене, але... Не кидай її. Вона, мала б, коли на, на, тобі понадобиться. Ти конець не був. У тебя больше не выхода, ха-ха. Поиграй со мной. Это неприятно. Это неприятное ощущение, которое исходит невосхитимо. Мои лепестки вянут, а у меня есть там цей. Я заперта в своей комнате. Белый. Тут

а прикиньте, если все остальное, то кажется, это что у нас сумасшедшего? наш нас ходит до доктора. А не, он ходит за доктора и за бланки. А бланка так и кажется, что по типу быты и идут и типа все хорошо на самом деле. Хорошо, я могу. Да, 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 да. Я не хочу дыхать. Дайте то девчонки, будь ласка, я и так фигово играю. В смысле ещ за, за пальцы указать Я не пишу. Баляха. Плюс. Плюс помню. А, я ж себе сложнее вибирала. Дура. я. А там хиппи я с собой призаворотила. Вот это вот было нечестно. Вот это вообще нечестно, зараза. Розин финал. Ты что за роза? Давай скорей, набирай наступность, ты бишь? Ты бишь или Друзья, живые, я уже тупо играю. У нас зараспокоилось, покинуться хорошо. Мне нравится то, что все вот розы, по типа, формате этой а, клеточки. Ну, сердечко, то есть. Может, я по-четвому повыностреляю их по телеку Это плохо. Знаете ли, мне хорошо жить. Пишите, пожалуйста, девчонка моя. Леночка, пожалуйста, что это? что за роги вообще? Да, первый его сердце. Куда ему? А... Нет, как ты смеешь? Проклятый монстр, если мы оба вместе, вы не можете навредить нам. Нажмите на роз, пока она не станет красной. Ты монстр, чтобы сделать это со мной. Это не похоже на силу девушки. Да, я сильная девочка, понял? Фу. Заткнись. Монстр, здесь ты и, и твое гнилое сердце. О, о, из его тела выходит несколько лист песков. На самом деле, деле это мое мое Это кровь. Ага. Я устала. Однако я чувствую, что тя тяжесть, спала. Белый. <spar> да, да, ты сделала Ты, это ты, ты, при... при... ты, ты приводила белый приварила... а страх. Скорее его при... при... Скорее мы. Если это было то, что происходило на самом деле, что, было первым, что я увидела? Все это время я жила в иллюзии. А, что, что в это было? я это совсем Что это с то связано с глазом, который я тебе прикрыла. А, да, но я очень око, было. Это все? Почему ты мне не, не отвечаешь? Я планка. Планка, ты в порядке? Да, просто я до сих пор не могу поверить, что мы потеряли. Но мы это раньше, не Давай, давай продолжим, Я буду Подожди, ты мне еще не ответила. О, какая боль. Значит, после этого я могу пойти домой? Мои ножки болят. Планка уже должна быть в автобусе. Изменить это мое будущее если бы не то, планка, бланк, если бы не то, как я сюда впала, лучше бы продолжать двигаться вперед. Ба, может она мало наладит по бабушку? У тебя бланка стала стар странной. Бабланка стала старой, да, Гелина, старой. Когда я спросила ее о моем, о, моей глади, о ее глади. что Катя я не поняла точно. вона на себе тоді вдягнула пов'язку і, типу, закрився один око, одне закрылось це око и бланке, небо не неї одне око. Типу, одне око там за пов'язка, то по суті око бланки, а друге її, типу, як вона бачить, а як у нас в справді Це как-то связано з этим. А, це не факт. И я продолжаю задавать себе новые вопросы, которые не знаю. Давай, Пьянка, давай продолжим. Я могу сделать это. На автобусе. Планка не... Там лепестки. Там она была? А? Что красные лепестки делают в автобусе? Планка! Она набила, она черно да, где ты? Путешествие начинается. Следующая остановка будет 13 лет. Пристегните ревни. мы уезжаем. Че это голос? Офигенно, мне еще кто -то звонит. Ну, а чей это был голос, мы знаем вот все про в наступной серии. Ой, с тому начнемся. Надеюсь, что вам сподобалось. Всем пока.